Подробности продолжают серию материалов о деятельности во Львовской области религиозной группы, которая именует себя правоверной греко-католической церковью. Местные жители жалуются, что их родных и близких, которые посещают ее службы, зомбируют. Представители церкви официальные тоже говорят, в деятельности так называемой группы Догнала есть признаки тоталитарной секты. Так ли это выяснял Аким Галимов? На сегодняшней утренней литургии в этой церкви в 100 километрах от Львова пусто. Две бабушки, вот и все прихожане. В отличие от воскресной службы, по будням людей всегда немного. Каждое воскресенье сюда, в село Подгорцев, в костел святого Иосифа, вот он встречается сотни верующих со Львовской и соседних областей на службы так называемых подгорецких отцов. Те, кто впервые попадают сюда в самом богослужении, не заметят ничего странного. Обычная литургия, обычные священники и прихожане, как везде. Они тоже греко-католики, но с приставкой «правоверные». Основатели движения, подгорецкие отцы, отлученные от традиционной церкви священники во главе с гражданином Чехии Антонином Догналом строят свои храмы. Вроде ничего странного, если бы не такие молитвы. Иисуса! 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 Они вызывают по меньшей мере недоумение у священников официальной греко-католической церкви. Отец Орест Вильчинский говорит, все это имеет признаки тоталитарного сектанства. Он уверен, что людей там зомбируют. Люди переписывают им свои хаты, люди переписывают им свои майно, люди приносят им великую кисть грошей. И, в частности, есть свидетельства, когда особенно женщины знали с хаты вынести и последнюю копейку, чтобы отдать им. Люди перестают слышать родных. Это облетевшее интернет-видео с кадрами пострига в монахи. Процедуру выполняет сам Антонин Догнал. При этом на заднем плане сдерживают выступающую против мать монахини. Ей закрывают роты, выкручивают руки. Приватная территория. Поступ заборонено. У этих людей дети тоже в церкви с пометкой «Частная территория». Петр Щерба показывает фотографии своих внуков. Дочь, которая ходит сюда, запретила ему общаться с ними и сама не разговаривает с отцом. Петр через суд добивается возможности видеть внуков. Их вера правильно. Мы все в пекле, а они до Бога тянутся. Они в рай. Одной ногой уже в раю. А ми вже всі. І донька відповідає, каже, так, каже, всі мертві від церкви. Бо я її просив, каже, хочеш, я тебе відвезу в Дрогобич, сам, дорі, до Львова. Де скажеш, я тебе повезу до будь-якої церкви. Ну, тільки туди не ходи. Ні, туди. Люди, живучі недалеко від храму, зі страхом говорять про ньому. Вони можуть стояти на колінах, руки до гори, держати, напевне, більше години, двох-трьох, напевне. Тут просто страшно робить. На почве таких церковных молитв у сына Ориста Губича, по его словам, нервный срыв. Он вообще чуть не хотел самогостом покинуть, понимаете? Он фактически, так как был под действием какой то гипноза, гипноза, або то там, ну не знаю что. За забором охрана и попасть внутрь посторонний человек не может. А я знаю, что вы купленные, где да, по замовлению работаете? Нет, мы не работаем по замовлению. До свидания, вы должны где-то хоть совесть Так Я и хочу до вас зайти и посмотреть, что внутри, на свои очки. Чтобы... Будьте здоровы, до свидания. Они не секта, а просто по-настоящему верующие люди. Говорят, прихожане этой церкви а свою закрытость объясняют компании, которую развернуло против них руководство официальной церкви. Мы не закрываемся, в свете. кто хочет к нам прийти на богослужение, любой может зайти, не так, что мы кого-то делаем, э заборону, але закрываем, когда нас немає, когда немає богослужений, чтобы не вырвались какие-то провокаторы. Конфликты в семьях, по словам священника, возникают не от того, что прихожане отрекаются от родных, а потому что те по-настоящему не верят в Бога. А пока родные, которые считают себя пострадавшими, а также депутаты Львовского облсовета обратились в правоохранительные органы с требованием проверить деятельность религиозной группы. Аким Галимов, Алексей Шматов, подробности, телеканал Интер, Львовская область.